Ёб твою мать! Красавчик. Ну а лучшим драматическим сериалом вновь стала «Игра престолов». Завершение аварии в погоде на сегодня. Доллар стоит 64 рубля 99 копеек, евро 73 рубля и 2 копейки. Сейчас в Москве... Вот, с полицейским разговаривать, ты вину признаешь? Нет? Хорошо. Он вину не признает. А трубочку можно ему? Хорошо. Алло, да, здравствуйте. Здравствуйте, ГАИ, капитан Минигареев. Как случилась авария? Ну, я ехал параллельно вот на развороте, получается, в сторону Казани. Ну, я понял, разворот да. ТСЕ, ну, это Да. я понял уже. И? Я вот параллельно ехал, получается, он свернул чуть-чуть угол, передний вытащил вперед и меня, получается, зацепил. А вы в курсе, что поворачивать, вы не должны с второго ряда поворачивать? Вы должны с крайнего ряда поворачивать. Да я же параллельно ехал вперед. А вы не поворачивали? Нет. Хорошо. Диапазон. Ты чё, ебанутый, что ли, совсем во всю голову, блядь? Дебилы ебаные, блядь! Ебанутое создание, блядь! Telefonnummer yaptı da.
Асфальт заказали. Ебаный твой рот, блядь, сука! Не, там просто двойная сплошная потом. Он на нас показал урод. Вот он как цвет. Вот ублюдок, а. Что-нибудь заказать сегодня?